Это вот теперь на горячую. Температура 80. Стук еще больше. Мне кажется, или в самом деле так, стук больше вот отсюда выходит. Пробовал вот эти провода, каждую через одну отсоединить. Попробую еще раз сейчас все это отсоединить. Мне кажется, стук есть. Стук есть. Вроде как есть или вроде как нету. Вот такая вот ерунда. Что делать? Либо на капиталку, или цепь менять, или продать нахрен. Пробег у меня сейчас в данный момент 93 тысячи. Масло менял всегда одинаково, 5В30. Там разных производителей получилось. Это масло супруга мне уже открыла. Кстати, на 10 тысяч примерно расходует масло 1 литр. Это максимально. Ну, 0,8, 0,7 вот так вот доливаем постоянно. Вот. Это вот потеки от того, что супруга вот недавно криво налила. От этого вот появилось. Вот стук на горячую. Зимой вот началось. Километров, наверное, 10 тысяч назад. А так все стабильно было, нормально работало. Такая